to był bardzo aktywny w w Centralnej Europie, w naszym regionie. Wsłuchił też swoje влиjanie w Gruzji. Wypełnił jego pojazd w 2008 roku, w miejscu z drugimi prezydentami, prezydentem Juszczenką w Gruzji. Tak na to, e, rosyjska armia напала на Грузию и делала там военные действия и тогда в Плиссе на Виче на площади свободы он сказал знаменитые слова 12 августа что, что сегодня Грузия завтра Украина государства да он предвидел то что сегодня продолжается у вас в вашей стране идет война и эта выставка тоже кстати она напоминает что есть страна агрессор который нападает на одну страну потом на вторую страну а в будущем под угрозой наше государство значит этот враг приближается еще захотел историю как раз делегация ехала на торжества по поводу 70-летия э, Катейской э, трагедии, геноцида. Когда-то в апреле месяце 40-го года э, начали расстреливать наших офицеров, не только в Катыни, но и в Быковне, недалеко от Киева, в Медное, это Тверская область. Вместе тогда расстреляно расследов, расследов, 24-26 тысяч нашей элит, потому что это были офицеры-резервы, запасы. profesora, inżynierów, techniki do różnych profesji. Tylko w 1990 roku, e, przy władztwie Rosja przyznała oficjalnie swoją winę w tej tragedii. Tylko tak da. Мы сегодня слышим голоса в России, что все-таки это провокация, это, это мистификация, что все-таки это дело Германии, э, фашистов, фашистов, Другие говорят, ну вот, вы нам уничтожили 60 тысяч пленных в 20 году, ну а мы... 20 тысяч, счеты просто сравнить. Так, так сейчас преподносят историю в России. К сожалению, я смотрю эти книги.